Друзья, всем привет! Вы снова на канале Главпечторг, и мы продолжаем знакомить вас с нашими товарами. На дворе крепчают морозы, а это значит, пришло время утепляться. Представляем вашему вниманию чугунную отопительную печь Маэстро. Маэстро, ваш выход. Отопительный камин Маэстро от компании Прометалл выполнен из качественного чугуна марки ЧХ-1. У Маэстро вместительная чугунная топка, удобные регуляторы подачи воздуха и обдува стекла. Печь имеет удобную варочную поверхность на 2 съемных кружка. Маэстро имеет встроенный шибер. Дымоходный патрубок печи довольно универсален. Он имеет диаметр от 130 до 150 мм. Также дымовой патрубок можно установить как сверху печи, так и на заднюю стенку. Благодаря герметичной конструкции дверки камин отлично показывает себя в режиме длительного горения. А через большое огнеупорное стекло удобно наблюдать за игрой огня. Печь-камин Маэстро имеет надежную цельнолитую конструкцию. Толщина его стенок от 8 до 12 мм, а толщина дна от 12 до 16. Вес печи 176 кг. Площадь отапливаемого помещения 150 квадратных метров. Друзья, а если вы хотите познакомиться более детально с характеристиками данной печи и с ее младшими моделями, переходите по ссылке под видео на наш сайт. Вы же не забыли, что у нас есть сайт. Друзья, на нашем сайте вы можете ознакомиться со всей продукцией компании Главпечторг, а также следить за нашими новостями и акциями. А у меня на этом все. До скорых встреч!